Вітаю вас в ефірі. інформаційно аналітична програма Діалог сьогодні. У нас у студії виконуючий обов'язки начальника головного управління Національної поліції в Чернігівській області Едуард Альохін. Вітаю, вас, пане Едуарде. Добрий день. Ми з вами зустрілися, тому що нам зателефонували мешканці області і сказали, чому б вам не запросити, запросити нашого керівника очільника поліції обласного в студію, аби ми поговорили про те, яка ситуація на сьогоднішній день. С учейницей, как э, полиция с участием Чернеи борется, кто кого перемагає. Так кто кого пане Эдуард? Ситуация неоднозначная, но если мы будем вести о ней речь, то можем остановиться, если вот есть несколько минут для оценки ее. То я готов. прошу, прошу, прошу как ситуация у нас зараз на сегодня? Ну, если говорить о, в общем о криминогенной, о криминогенной ситуации, то, к сожалению, она не улучшается на протяжении последнего времени. Тут есть и объективные, и субъективные факторы. Думаю, они тоже все всем, всем понятны. Это и э, военное положение фактическое, фактическое в стране, это и, наверное, не самое лучшее, э, и отсутствие экономического прогресса, может быть, там, да, э, материальное благосостояние людей. Это все как раз те факторы, которые влияют на криминогенную ситуацию. Поэтому в настоящее время мы наблюдаем в некоторой степени ее ухудшение. Но я бы, с другой стороны, отметил, что на территории Черневской области... Принципиального ухудшения ее нету. Но если говорить о цифрах, там, то, допустим вот на несколько, на несколько, на, и сравнивать с аналогичным периодом прошлого года, может быть, да, вот возьмем там, за основу январь месяц, то ну, цифры у меня есть, я могу их сейчас перечислить, чтобы понимали, что происходит. Но ну, вот если говорить о преступлениях, которые являются квалифицированными да, и в первую очередь привлекают внимание сотрудников полиции и граждан, то в 2016 году вот, за истекший период за январь совершено 8 разбойных нападений на граждан, на их жилища. Да? В 2015-м 7, то есть на одно больше. Ну, беспокоит нас, конечно, количество грабежей, которые происходят на улицах города. Опять же, за истекший период их зарегистрировано 23 в этом году, в прошлом году 20. Ну, и также, соответственно, по всем видам преступлений. То есть есть рост, но он не принципиальный, ситуация в общем контролируема, хотя вызывает в некоторой степени нашу тревогу и однозначно требует реагирования. Что и происходит. Пан Эдуардо, те люди, ну, которые скоют противозаконные действия, это гастролеры, или это области? Опять же, нет однозначного ответа. Это есть и самые разные категории людей. Это и жители нашей области, это и... Жители, и, это и... Так, як ви сказали, гастральори, жителі других областій, лежачих і более далеко находящихся, саме разне пане Едуарде. Перш ніж ми будемо говорити про функції і завдання, які покладені на нову сучасну поліцію, давайте згадаємо події під Дебальцево. І взагалі я знаю, що ви безпосередньо учасник антитерористичної операції. І ви неодноразово були на фронті, я б сказала так. І наші хлопці з Чернігова теж були. І вони захищали і захищають нашу територію від. Від ворога, що ж ми будемо вже тут казати, да. давайте нагадаємо, як це було, що у нас на сьогодні в даний момент. І найголовніше, хлопці мають їжу, мають одяг, мають зброю, чи вони це все купують за власні кошти. Ну, давайте это ответ на ваш вопрос тоже разобьем на две части, вот, из прошлого и из настоящего. Да? Если ввести речь о том, что с самого начала, о том, что происходило, и, э, с подразделениями МВД в горячих точках Донбасса, то это будет. У нас имелось два подразделения. Наверное, в тем, тоже тайно большое не будет, но все-таки я повторюсь, это. Сводный отряд милиции сформированный, сотрудников милиции, которые находились в, штатных, штат, в, штатном, в штатном режиме подразделениях, и сотрудники добровольческого батальона Чернигов. Оба этих подразделения несли службу в регулярном режиме на, в зоне проведения антитеррористической анти операции. С самого начала основной зоной дислокации одного подразделения была станица Луганская, ну, с разными там, отклонениями, не буду говорить на 100%, второго это район Дебальцево потом это все стабилизировалось, я буду говорить, больше, наверное, на сводном отряде, потому что сам на последнем этапе возглавил его, когда находились в Дебальцево. Это было село Чернухина, это непосредственно село, примыкающее к городу Дебальцево. Ну, опять же, батальон Чернигов в это же время находился в станице Луганска. Большую часть времени, и вот я называю те точки, те города, где, наверное, они были самыми горячими, и просто они всегда были на слуху, поэтому о них больше всего и говорилось, и говорится. Если говорить о количестве людей, да, то всего более 1100 человек побывало в зоне антитеррористической операции, и значит, статус участника боевых действий уже сейчас имеет более тысячи человек. Фактически каждый третий из сотрудников милиции принимал участие в боевых действиях. Причем часть из них, приличная часть, принимала участие в боевых действиях непосредственно. Это было не нахождение в зоне АТО, а принятие участия в боевых действиях. То есть люди с оружием в руках просто В окопах, нам, на, на що в каких-либо видах укриття, просто на блокпостах вели бої за, за те, щоб враг не пройшов далі. Пане Едуардо, війна не закінчується. Ми постійно з екранів телебачення бачимо що і чуємо про те, що йду, ведуться обстріли. І хлопці наші воюють. Полицианты чернигийские берут сейчас участь в защите территории Украины? Знаете, я когда начал говорить о том, что наши сотрудники находились в зоне проведения антитеррористической операции и участвовали непосредственно в боевых действиях, то это был немного иной этап развития нашего государства. Мы понимаем, что на том этапе не было армии в том количестве, в котором было необходимо, и она не могла обеспечить весь участок боевых действий. То есть, Это я так понимаю. В нет? Нет, тогда это было, на том этапе, когда сотрудники той милиции принимали участие непосредственно на передовой боевых действиях. В настоящее время ситуация в государстве все-таки, как бы там ни было, постепенно улучшается, и уже каждый занимается своим делом. То есть солдаты, военнослужащие вооруженных сил Украины несут службу на передовой и в большей степени участвуют в тех столкновениях, которые там есть. Сотрудники же полиции в данный момент несут службу в большей степени свойственную им по охране объектов, либо же охране общественного порядка, либо же, с другими, либо же выполняют другие функции, связанные с непосредственно функциями э, подразделения полиции. Это уже не, не непосредственно на передовой. Пане, да, опять же, да. в зоне АТО, опять же, со всеми вытекающими последствиями, но уже не первая линия. Давайте поговорим про живых, пораненных, померлых та их родины. Если про померлых, то сколько их, если такие. Значит, я опять же говорю только про сотрудников МВД, четыре человека погибших за время проведения антитеррористической операции. Как на сегодняшний день вы помогаете родинам загиблых? Стараемся делать все, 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 что от нас, от нас зависит. Во-первых, мы обеспечили максимально быстрая выплата всех тех компенсаций. Ну, хотя, понятно, тут уже на компенсациях сложно говорить, наверное. Вряд ли какая-либо компенсация заменит человеческую жизнь. Но делаем то, что, по крайней мере, можем. В максимальном объеме обеспечены выплаты все, которые необходимы в, эти, в этих случаях. Вот если говорить о сотруднике милиции, который погиб во время окружения нашего, во время дебальцев, дебальцевских боев, его супруга работает сейчас в том же подразделении, в батальоне Чернигов. И ну, несет службу, вот как бы такой пример, можно сказать, заменила мужа в строю. Анедарды: Среди э, участников антитеррористической операции было много пораненных людей, які потребують лікування на сьогоднішній день. Як э, особисто ваше управління э, допомагає цим особам? У нас всего за период участі наших наших э, сотрудников в антитеррористической операции 28 раненых всего. Все это люди, э, все ранения разной степени. Часть из них, которая удалось вылечить там, на протяжении ближайшего времени, прошедшего после ранений, либо на более долго. Вот тех, у которых ситуация стабилизировалась, люди уже вернулись в строй и приступили к выполнению служебных обязанностей. Те же несколько человек, которые есть, которые, к сожалению, последствия ранения сказываются и сейчас. Опять же, мы ну, то, что, пытаемся делать то что, то, что можем, то, что от нас зависит. У нас есть ситуации сложные, на самом деле мы о них говорим. Я хочу тут выразить благодарность всем неравнодушным людям, жителям Наши области в первую очередь, которые не остаются в стороне и помогают материально, морально всеми имеющимися у них силами. Это и волонтеры, и целый ряд просто граждан, которые оказывают помощь по в, в лечении этих сотрудников. Их, их немного, но они есть. То есть я вас верно что есть ситуации, когда полиция не может, не способна финансово сама полностью взять на себя обеспечение этих раненых. И тут помогают волонтеры, и вся громадская да, да, да. Понимаете, не столько полиция, сколько, наверное, ну, вообще, вот у нас же и в обычной жизни очень часто есть случаи, когда люди требуют помощи, квалифицированные за рубежом в том числе и с применением каких-то современнейших методов медицины, которых у нас, к сожалению, нет в данный момент, либо же не применяются, либо другой квалификации медицинской, наверное. Такие, такие случаи есть и у нас, тем более ранения ⁇ это вообще особый случай, наверное, в медицине. Поэтому приходится идти, пользоваться и помощью неравнодушных граждан. Необходимо будет сделать так, чтобы и шкюлерии, и взагалі мы все точно знали, на память разбуды на ночи, мы бы знали. Ім'я, прізвище, та по батькові людини, міліціянта, який загинув під час антитерористичної операції. От необхідно, я не знаю, спілкуватися з школярами, постійно розповідати про те в засобах масової інформації. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день всі знають тих чотирьох осіб, тих добробітків? Ну, Зараз ми говоримо о затрудниках МВД. У нас то гібших на території області більше намного вчитова. На, ви ж у нас ведь, очільник поліції, да, то я про пройнаслужа і войнаслужачі про були. Воевали точно так же под может, немного с другой, с другой стороны. Я, конечно, считаю, что люди должны, люди должны знать, знать своих героев и знать их, их историю. Но, знаете, война ведь еще не окончилась, и также те же, те же сотрудники, которые находились там, они все равно, пускай я уже об этом говорил, но повторюсь еще раз, пускай в меньшей степени опасности, но все равно там идет война, и пускай они не на первой линии, но все равно несут службу. То есть пока, может быть, немного, немного не до того. Mm -hmm. А ну, коли все це стабілізується, думаю, звісно, нужно ділятися там більше внімання. Пане Едуарде, давайте про війну дійсно поговоримо. Війна є там, на сході, і війна є тут, в Чернігівській області, зокрема. Ми межуємо з Російською Федерацією, до речі. У нас теж, мабуть, не дуже спокійно і не завжди. У нас існує зараз реформування поліції, тобто міліція поступово реформовується. А це нові якісь засади стоять перед цими людьми. мы е новые черниговские полицейские. Ну, наверное, об этом в полном объеме можно будет говорить после прохождения аттестации, которая будет проведена, так как и в остальных областях Черниговской области, тогда можно будет говорить. Полностью. А, вероятно, когда будет эта Точно, дата еще не определена. Ну, я думаю, вы же, наверное тоже с экрана телевизора видите руководство полиции и министерство говорят о том, что это будет однозначно в этом году. Когда это будет точно, ну, такой цифры, такой информации пока не владеем. Думаю, Но. что это не за горами. Ну, пан Эдуард, не это... хочется просто как бы, обманывать, там и говорить эти даты, которые пока неизвестны. То есть на сегодняшний день, когда мы говорим про полицию Чернильского, то это а, старая схема, Чи, так я вас Реформирования еще не да? Почему оно, Почему? оно идет? Оно, оно идет, идет структурная реформа. Но мы же, когда говорим о реформе, имеем в виду, наверное, в первую очередь это появление новых лиц в полиции и, и в новых структурах. Вот оно идет все одновременно. На этой неделе будет, э, будет запущен проект патрульной полиции. Они выйдут на улицу уже, города чернигова У нас изменен, изменена структура подразделения. А как будут працевать эти патрульные полицейские ну, Чернигова? патрулировать. А сколько у нас машин? Чего, они будут пешки ходить? Нет, это будут автопатрули, это уже основной скільки смысл. Сколько машин по Чернигову? 20 машин будет. Это, как на вашу думку, это много, мало? 20 машин? Думаю, что должно быть достаточно для того, чтобы поддерживать порядок в нужном, в нужном режиме. Ну и працеватимуть они на кшталт американских кинофильмов, так? Красивые, молодые, с чудовой формой. Я не знаю, что имеется в виду под словами <laughs> «американских кинофильмов». Там много чего показывают. Главное — эффективность. Я думаю, эффективность должна быть с учетом того, что Сучатом тих факторів, котрому перечислені транспорт, та коли... й мобільність определенне, та навики нової, при коли прибраті не Коли говорять про поліцію, то на сьогоднішній день багато згадують випадок, який стався у Києві з е, погони, з розстрілами і смертю е, однієї особи. От як би ви прокоментували, власне, чи має право поліція при, е, використовувати зброю і в які спосіби коли? Ну, знаете, у нас в стране порядок применения оружия табельного сотрудниками полиции четко регламентирован законодательством. В данном случае это статья 46 закона национальной полиции, в законе милиции, статья 15-я была. Статьи, изучение этих статей и применение их на практике является приоритетным, насколько я знаю, во все времена. Поэтому ну, отдавать оценку тут, наверное, не в полной мере моя компетенция. Есть соответствующие структуры, которые занимаются расследованиями давать оценку мне сейчас там. Но было бы некорректно, как минимум. Тоб -тоб... Насколько я знаю, проходит расследование, порушенное криминальное проваджение. По целому ряду статей проводятся необходимые следственные действия. Оценка будет, я думаю, она будет публичная. И, думаю, всем будет понятно. И я я разумею. Мы встретимся с вами годом, и потом уже поговорим. И, и про реформы полиции, и про то, когда и в какой способ полициант имеет право использовать оружие. Пан Эдуард, у вас есть дачная площадка? Нету. Тобто взагалі. Нет, ну, я взагалі живу в частному домі, тобто, как бы, я там живу. Набто, ви ж мусите зрозуміти, що у нас в Чернігівщина область аграрна, багато сіл Ні, селоці... в цьому нету. Села занепадають, і багато хто приїжджає ну, до себе в гості, начебто село, в якому він не живе, лише там влітку чи навесні. А так хата зачинена стоїть собі. — Ні, в цьому смысле нету. Хоча ну, я живу в чесному домі, тому… Я, — Я зрозуміла, то. тобто ви не наїжджаєте, ви там постійно живете. Да, да. Однак дивіться, дуже багато людей на сьогоднішній день заробляє собі копійчину, саме ось так, от, відчиняючи чужі двері, забираючи з хати все, що там лежить. Якщо один інспектор на вісім чи на 9 вільничний, то це практично неможливо когось спіймати. Ситуація така існує вже. десятилетиями. Вот какой рецепт, какой способ вот, можно это. защитить власне майно? Проходят структурные изменения, в том числе и, вот, как, и как вы заметили, по э, структуре участковых инспекторов милиции. Будут меняться и функциональные обязанности, понимаете, тут ведь, наверное, дело не столько в количестве, сколько вот опять в функциональных обязанностях и в возможностях выполнять те или иные задачи. Если у него будет транспорт, если у него будет техническое оснащение определенное, если у него будут какие-то какие, -то, какие -то помощники, наверное, один-два, которые смогут вместе с ним, вместе с ним работать, то, соответственно, и другой, соответственно, и другой будет результат. Вот сейчас все это происходит, и вы что же, так же, как я, слышите у уст руководителей полиции и министерства о том, что следующим этапом после патрульной полиции будет реформа участковых, реформирование службы участковых инспекторов милиции. Я их называю по-старому, сейчас они называются просто инспектора милиции. Ну, думаю, всем понятно, о чем речь. И в ходе, ну, и в ходе всего этого, я думаю, будет можно будет какие-то выводы делать после того, как оно заработает, проработает какое-то время, и мы увидим, какой эффект от этого. Пане дуарде, нещодавно в нашій студії ми спілкувалися з представниками громадськості і ек... представниками екологічної служби, вони практично прямим текстом говорили, що в деяких районах міліція працює разом з лісовими злочинцями. У нас системно йде виробка лісів, і не матиму кінця і краю. От, якби ви мені прокоментували, як на сьогоднішній день чернігівська поліція бореться з тим браконьєрством, яке існує. Насколько я могу сказать, что уже только за истекшие там, полтора месяца, которые брались с начала года, уже нами э, следственными подразделениями Главного управления национальной полиции предъявлено четыре э, подозрения по факту незаконной вырубки лесов. Это не так уже мало, если брать э, цифры предыдущих лет, которые, таких, таких, цифр почти не было. Если говорить о том, что, вот, как, наверное, имеете в виду там, факты крышевания, которые неоднократно обсуждались в средствах массовой информации, в том числе, знаете, ну не все так, наверное, просто, и не все так хорошо у нас в обществе в целом. Имеется такой же там, организм в обществе, как, как и целый ряд других государственных учреждений. Конечно, какие-то проблемы везде есть. Да. Я, как, я реагирую в полном объеме на все факты, которые находят хоть малейшее подтверждение участия сотрудников полиции, подобного рода ситуации. Да. Понятно, что, вот, что всего мы не охватим сейчас в данный момент. И все-таки во время реформ, ну, перестройки тяжело, может быть, уследить, уследить за всем. Ну, наверное, знаменитая фраза, что «не дай вам Бог жить во время перемен», но она имеет какой-то смысл, наверное, не зря она пользуется таким успехом на протяжении многих столетий. На самом деле есть, есть определенные проблемы. Наверное, за кем-то в полном объеме невозможно уследить. Но подчеркиваю еще раз, я не вижу глобальной проблемы, чтобы так уже милиция крышевала там все все, все и все. И какие-то вопросы, какие-то моменты есть. Понимаете, в милиции есть подразделение внутренней безопасности сферу компетенции, которая входит в борьба вот именно с такими проявлениями в милиции. Вот я хотел, чтобы эти подразделения работали в полном объеме, наверное, и занимались непосредственно выполнением своих функций. А Это да, оперативные да. подразделения, и на ну, я, насколько знаю, они работают. И... Я со своей стороны влияю, как могу, теми административными методами. Ведь у меня появляются хотя бы там подозрения, хотя бы малейшим образом обоснованные в том, что сотрудники полиции, полиции а не дай бог еще и руководители каким-то образом могут быть замешаны. Я реагирую незамедлительно, не хочу приводить примеры, но люди просто решают своих должностей и все. Но это дело то, что в рамках того, тех полномочий, которые у меня есть. Пане Эдуарде, а ще бы вы порадили тем жителям сел, ну, которые на собственные очі видят, бачить, как идет вырубка дерев? От до кого им телефонувати, до кого обратиться. Они боятся, конечно, что, ну, если баб, бабці, які 80 лет, бачить ту вырубку, то она же будет лякаться. И кому телефоновать? Дельничному? Ну, во-первых, если бабка видит, как говорится, вы, вырубку, то ж, это же не факт, что она незаконная. Дело в том, что, насколько мне известно, и вообще количество вырубленного леса на законных основаниях увеличивается. Это уже проблема не милиции, а проблема государства. Такой вопрос тоже стоит, понимаете. А во-вторых, во вторая часть... Ну, говорю, что в области можно досить в легальный способ купить эти документы за деньги, не, не, не за большие деньги. И купить эти документы, и потом грабят, если незаконно, узнал знаешь, такие подкраслили. Ну, это чересчур расходное мнение. На самом деле документы настоящие купить практически невозможно. Поддельные документы специалисты. Это и что меня Да, поддельные это какие-то могут быть какие-то накладные, безнамерные и тому подобное, там еще какие либо там какие документы, которые на самом деле специалисты очень легко отвечают, настоящие они или нет. На самом деле это не это не так просто. Конечно, документов входит самое огромное количество, но это понятно, что очень много среди Хлиповых липовых, и даже большая часть даже на взгляд не проходит проверку. А звонить куда? Звонить всегда. А, тут один ответ, звонить 102. Я зрозуміла. Пане Едуарте, за звих інформації розповідали, що 12 лютого, я просто цитую, вночі колишні працівники ДАІ незаконно проникли до приміщення по улице Борисенко, в якому раніше вони працювали. Наразі це приміщення належить співробітникам нової патрульної поліції Чернігова. І повиносили все что только можно было зрителя вынести. Вот прокомментируйте, что, что такое происходит на сегодняшний день? Когдашняя милиция, современная полиция воюет за что? за столы, за э, э, ручки? Ну, в некоторой степени, можно и так сказать, опять же, проходит процесс ликвидации одного подразделения и на его месте создания нового подразделения. Процесс в некоторой степени необычный, который, ну, даже не то, что в некоторой степени, а вообще происходящий впервые в жизни многих сотрудников и одного и другого подразделения. Ну, если вот а ходит... бы меня изволило, то я бы забрала с собой э, стилы, пошла заработать, чи як? Ну, я. Но я, я кто, возможно, а камеру забрала. Знаете, э, сложный вопрос, не имеющий такого однозначного ответа. Я сам лично в нем разбирался и вот во многом благодаря такой, скажу, безложной беззлобной скромности и моим усилиям все это было было возвращено своевременно на место, что смогли проконтролировать ситуацию. Понимаете, опять же, с точки зрения юридической, очень сложный э, ответ на этот вопрос. В настоящее время происходит процесс ликвидации одного подразделения и создания другого. И вот в процессе какой-то период времени это имущество, все, которое находилось на балансе одного подразделения, выводится на лыжи, да? но на баланс. Никому не Ну вот на стадии перехода, которая есть, согласно нашему законодательству, так оно где-то так, ну, ты, наверное, прямо говорить нельзя, но где-то так оно и получается. И эти вот такие вот моменты, они вызывают соответствующие действия. Чудово. то там же не только э, столы, это орхтехника, а может там еще и автотранспорт? Ну, автотранспорт это, это не коснулось. Причем, понимаете, ведь ввиду отсутствия последние годы финансирования и непонятной, непонятной политики э, руководства государства, наверное, Министерства внутренних дел по поводу приобретения, как говорите, и, и оргтехники и всего остального, то мы что-то из греха тоже можем прямо говорить о том, что очень многое приобреталось за средства э, тех сотрудников, которые находились на этих рабочих местах. Там, словами, за спонсорские она называлась, как угодно можно было называть, но по крайней мере и в некоторой степени, опять же, наверное, сотрудники чувствуют какое-то э, право образов, собственности. Обратно, Так, и они думают, он а, это заработал. Да, да, да. Ну, это все рабочие вопросы, мы их решили. В настоящее время все возвращено на свои места. И... Надолго? Ну, вот посмотрите, когда будет, когда будет открываться полиция. Ага. Осталось сталась не Добре, пане Едуарде. Справа в тому, що е, до нас на наше телебачення телефонував пенсіонер міліції. До, до речі, він і просив, щоб ми запростили вас особисто в студію. Він хотів, аби ми разом розібралися там е, пенсіонери міліції, е, в який спосіб вони отримують пенсію. Яка то є пенсія? Там існують якісь пільги, якими вони є, якими вони мусить бути. Ну, опять же, уже, наверное, на коми, но мой ответ на другого, к сожалению, нету. Опять же, буду ссылаться на переходный период. Опять же, значит, та пенсия, которая была насчитана сотрудником милиции в свое время при, при выслуге лет, определенной выходе на пенсию, она, согласно действующему законодательству, будет сейчас перерасчитываться. Но вопрос механизма перерасчета еще в настоящее время не определен законодателем. То, что это сделано, будет решение об этом уже принято. А механизм еще пока не обозначен. И вот это вызывает такие вопросы. Да, это есть затяжка во времени. Но, к сожалению, это так. На эту ситуацию же лично я повлиять не в состоянии. Это вопрос к законодателю и к решению, принимаемому. Что бы вы порадовали тем людям? Ждать. Пока будет проведен перерасчет. То есть, скарги писать на кого-то там, сенсу немає. Ну, Вертаться до комитета министрии, Верховной Рады? Ну, надо, наверное, в первую очередь всегда при решении какого-либо вопроса нужно обращаться к тому, кто чьей-то компетенции это находится. Как я уже сказал, это, это в настоящее время определение механизма перерасчета пенсий милицейских на, на полицейских с учетом изменения окладов и целого ряда других моментов. Находится в компетенции каких-то там, еще будут даже определенные органы, которые будут проводить. на да, ведь дома, кто цен будет заниматься. В настоящее да? время этот вопрос находится в стадии решения, он тоже не имеет однозначного ответа. И, я так понимаю, невозможно в течение пяти минут каким-то волевым решением определить там каких-то условных людей, которые будут этим заниматься. На самом деле так. Очень многие вопросы, которые люди хотят, чтобы решались сразу. Я понимаю, этих людей прекрасно. Я понимаю, что это вопрос их благосостояния, и выживания. Но есть то, что есть. Пане Едуарде, самі сказали про те, що все ж таки ситуація криміногенна в області, ну вона не набагато, однак збільшилася. Да. Я і моя родина, звісно, ти, я думаю, ваша, ми всі хочемо відчувати себе захищеними. От, власне, що мені для цього необхідно зробити? Я до чого то веду? Якщо я десь на базарі, на якомусь чорному ринку, куплю собі зброю і буду носити себе в кишені, я себе захищу? Життя, то здоровье. Або моя родина. Я не думаю, что так нужно ставить вопрос, что в там есть, что есть необходимость ставить вопрос вот таким образом, да? что попытка покупка оружия она каким-то образом облегчит что-то положение. А ну достаточно... как же у меня збровь, я буду спокійно. Оружие шити. достаточно на руках людей. Поверьте, его сейчас намного больше, чем еще буквально там два года назад. в Враз... Вра... разы больше. В разы вот у них больше. есть, они могут погрожевать, а погрожувати, а мы? Знаете, есть страны, где вообще у каждого второго оружия, и вопрос его применения не, не, не стоит. Вопрос контроля за этими людьми, которые обладают оружием, вопрос контроля над всей коммуногенной ситуацией, это, это вопрос, который нужно ставить в главу угла. Я думаю, что ну, вот в, в этом случае мы можем говорить о, о том, что ситуация более-менее под контролем. Не хочу там говорить громкие слова и, и что-либо однозначно высказывать, но... Более-менее ситуация под контролем. Мы изымаем огромное количество оружия. Мы, там, другие правоохранительные органы, службы безопасности, там, прокуратура во многом. Мы изымаем его, и у нас ведь нет таких тут, тут, тут ну, случаев применения таких вот вопиющих на территории Черневского. Вот есть у нас несколько, несколько случаев там, фактор неосторожного обращения с теми же гранатами, которые, к сожалению, огромное количество. Потому что, скажу то, что видел своими глазами, но каждый, выходящий из зоны боевых действий, считал в свое время там, чуть ли не долгом своим положить в карман гранату, которая там, естественно, когда Растояк ведутся бои. Сувенир. Да, ведь там ведь учета в боях нету всему этому, понимаете. И поэтому это создает условия, когда количество этого всего зашкаливает. Пан Эдуард, я все-таки не Сбережем ли життя то здоровье, э, сброя, которая будет в моей кишине, Не думаю, что это будет на сто процентов так. Возможно, понимаете, каждая жизнь такая сложная штука, какие-то есть индивидуальные случаи, когда, возможно, что-то где-то пригодится кому-то. Но для этого есть вполне, есть вполне легальные формы приобретения огнестрельного оружия. Наша программа завершается. у вас есть возможность вернуться до в Черниговщины. Что бы вы им сказали? Соблюдать спокойствие в данной ситуации, не поддаваться на провокации и верить в то, что в конце концов наша страна заживет богато и счастливо. Наша область в частности. Едуард Альохін, виконуючи обов'язки начальника головного управління Української національної поліції в області, гість нашої програми. Дякую вам, пане Едуардо. Сподіваюся, наступного разу вже найближчим часом. Ми поговоримо про нову Чернігівську поліцію. Дякую, спасіба.